Привет, сейчас вы узнаете, что говорит Эш из Бравл Старс и откуда у него такой акцент. Поехали! Начнем с фраз, которые он говорит, когда появляется в игре. Time to take out the rubbish. Время выносить мусор. I smell rubbish. Я чую мусор. I'm so manky. Я такой грязный. Been it to win it. Выкинь, чтобы победить. Следующие фразы Эш говорит, когда побеждает. Bins for the wins. Корзины для побед. Who's rubbish now? Кто мусор теперь? Just been taken out the trash. Просто выношу мусор. One more win for the bin. Еще одна победа для мусорки. Так Эш говорит, когда получает повреждение. Get off your heat. Ты сошел с ума. И, кстати, он использует шотландский сленг. Get off me, you wee rascal. Слезай с меня, негодник. Get off me, you wee torag. Слезай с меня, тряпка. Тьми. Глупенька. Ох, where you go? Ой, прочь отсюда. My head is ringing. У меня звенит в голове, и он опять использует шотландские словечки. You're ready. Неловкий момент. Oh, yeah. Oh, да. Следующий набор фраз используется, когда Эш убивает врага. Get in my bin. Полезай в корзину. Up yeah. Ha. So rubbish. Очень грязно. Pure rubbish. Истинный мусор. Numpty. Тупица. La vie. Туалетная башка. Эти фразы Эш говорит или орёт, когда умирает. Nah, I'm done. Nah, с меня хватит. I'm bogging. Я воняю. Опять Шотландия. Oh, knitting my heat, man. Ты задолбал. Можно перевести и пожёстче. Oh, rats. О, крысы. А вот так Эш выражается, когда использует свой супер или ульту, ее называют по-разному. Rat attack! Атака крыс! Welcome to the rat race! Приветствую на крысиных бегах! Run free, my wee beasties! Вы свободные, мои зверята! Make daddy proud! Сделайте, чтобы папочка гордился! Meet my pals! Познакомься с моими корешами! Look at the wains go. Смотри, как бегут детки. Off you go. Идите. Обычно я играю в Brawl Stars без звука под любимую музыку, но все равно было интересно послушать, что говорит Эш. Я узнал то, что он, оказывается, шотландец. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк. С вами был iPhone Geek. Пока.